Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехал на такую вот местность. Тут попало, не думал по травице походить. А это вот тут, вот это все полностью камышек оцей. нас аж до той травычки, а вот так, за те дерева. С того, что был в царское время и в советское. Такая вот местность, там еще тоже за деревами. Продовження цього ставочка, если все очередь, там теж випалене. Така от местність. Тут пройшовся оцей оце, кусочок, кусочек, пока находок не було. Така от местність на сьогодні, оце все випалене. Туди там оно за деревцем теж випалене. Це стовочек був, і в царський, і в совєнське время. Я ще пам'ятаю, там вода стояла. Там. Водичка завжди, коров поїли всегда. Ну що, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа, все що буде по ходу попадатися, я буду вам показувати. А мені з такої от ямочки аж водичка проступила. Немаленькою. Ось відкинув таку от грудочку Земельки. І ще трошки відкинув. и дало такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что оно за монеточка. Царевочек. Три копеечки. 1900. Это одиннадцатый год. В семнадцатом он Сейчас я и протру получше покажу, что у за монетка. Вот мне нравится. Болотный сохран монеты. Там, где высох ставочки. В прошлом видео двуха Катюхина вообще в бездном состоянии было. А это раз треха. Три копеечки, 1911 год. Ни где не зелени, ничего. Практически нет с этой стороны. Но с этой стороны трошки есть зелень. Ну и орлыка и все видно. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки да вот такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что оно за монеточка. Пять копеечек. Тридцать первый год. Такая вот монеточка. Ну шо? Шукаем дальше. Да мне такое такой вот ямочки дала вот такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что у нас за монеточка. Походу 5 копеечек. Пять копеечек 55 -го года. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Монеточка. Походу 3 копеечки. 3 копеечки 49 -го года. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки не маленькой. Дало опять шайбу. Походу Катюха. Да. Катина монеточка. Сейчас я на про покажу, что она за монетка Такую вот монеточку выдал Опять копеечек 1764 год Екатеринка Емочка Такая вот монеточка Ну что Шукаем дальше А мы не с такой вот ямочки. А вот такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что она за находочка такая цикава. Непонятно. Это стежечка какая-то была. Сейчас я на и протруйку лучше покажу, что вон такие. Такую вот застежечку выдала. Посеребрнная была она выйдет. На поясок крепилась куда-то. Такая вот штучка. Ну что, Шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала такую вот находочку еле нашел че сережки кусок я куюсь что-то такие непонятно чекулончика я куюсь че сережки сейчас я протруй, получше покажу что оно такие за находочка такая Тут вот такая вот сережечка была. Монюхненько, тут средний камушечек был, какие-то шестикляшечки. Такая вот сережечка. Ну что, шукаем дальше. Там вниз такой вот ямочки. Дала такую вот вот монеточка. Так, будем дивиться, что у нас за монеточка. Две копеечки, походу. Цветы. шестый год, две копеечки. вот, монеточка. Ну что, шукаем дальше такой вот ямочки да вот такую вот находочку сейчас будем дивиться что за находочка такая Ходу сережечка серебряная попробовал стоить 80 такая вот черная -то находочка серебряная сережечка Вот. находочка шо шукаем дальше друзья мы не с такой вот ямочки дало просто замечательную находочку сейчас покажу что за находочка вай что я на солнечку Золотишка. Спробуем мы засеем. Такие вот колечко замечательные. Золотиешка. Еще она какие-то в середине. Вот, вот замечательное колечко Бомбезная находочка А было 57-64 Такие что-то не сильно. А дало такую вот бомбезную находочку Колечко золотеньки А ты шо Первое мое золото Такая вот замечательная находочка. Такие вот перстенечек. Я просто в восторге. Словно мая. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки дало такую вот находочку, что-то непонятное такие, толстая, с дырочками такая вот штучка какая-то непонятно еще позол по золчицей, Посеребренный было с дырочками посередине дырочка вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мы с такой вот ямочки, не маленькая, если земли, яка лежит, и если монетка выглядает. Дало такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка. 5 копеек. 30 год, наверное. Да, 5 копейщик 1930 -го года. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Это та ямочка, з якої я только що вытягнув монетку. Перед цим показывал. А все буквально так. Ну скільки? Сантиметров 7, оцелых 8. Рядышком. сигнальчик такой самый и такая самая монетосочка, как так походу тоже советов ранних но год 46 же такая вот монеточка подоставша, це чуть в зелені шо воно Тут же ж буквально годів 10 ще назад вода стояла де я ходжу ну що шукаємо далі а мені такої от ямочки вот такой вот находыш. Сейчас будем делать, что он за находыш Ходу ключик или от какой-то игрушки, что заводил, или от музыкальной шкатулки. Такие вот ключик. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки, не маленькой. Да вот такой вот находочка. Сейчас будем делиться, что у нас за находочка. Ходу 5 копеечек советую. Ось озелене з однієї сторони. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, переїхав я трошки в другое місце, ну як трошки, Метров 200 від того місця, де я копався, вже болото началось. По під болотцем зараз буду ходити. Така в мене от поляночка вся, по під болотцем. Та тут теж хоже на все так Я зайською лазив. Така вот сьогодні по підполодцям. Ще пару часиків залишилося, похожу ще тут. Там уже все вибив. Находки які всі були, я вам показував. Ну а щастя я був з такої от ямочки 22-23. Очень ослабесь, иначе всегда надо копать на Дэусе. 22-23 дало обломанного хрестика. Такого вот. Да, его конечно жизнь не пожалела. Находочка. Чего так слабой было? На него. Ну что, шукаем дальше. Там да, униз такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. С подсвечника, походу. Штучка. штука из подсвечника ну что шукаем дальше а мне с такой вот ямочки да вот такую вот монеточку Сейчас будем дивиться, что у за монеточка. Копеечка 1939 года. Такая вот монеточка. Ну шу, что, шукаем дальше. Интересно, друзья, те сами ямцы провожу прибором, оно показывает, что еще монетка есть. Выкопал вот такие все кусочки с той стороны вон и выпала с того кусочка такая вот монеточка ходу три копеечки 49 девятый год